Всем привет, друзья, с вами Ярослав. Знакома ли вам такая ситуация, когда дома накапливается большое количество хлама, который вы потом перевозите на дачу, бросаете в гараж, отдаете друзьям, у которых есть автосервисы, какие-то складские площади? Конечно же, вы думаете, что когда-нибудь эти все вещи вам пригодятся, но в большинстве случаев, конечно же, они так и лежат годами, а скорее всего вы о них и просто забываете спустя какое-то количество времени. Поэтому есть такое правило: если накопился хлам дома и вы думаете, выкинуть его или нет, конечно, выкидывайте. Но если вдруг о вашем хламе узнает большое количество людей, непременно он становится кому-либо нужен. Именно так произошло и у меня. А где мотор-то? Кого? Где мотор лежит? Стоит, Мотор висит. на улице. На улице? Да. О, шикарная. Мы можем по лухаре его притащить сюда. Давай по Да, лухаре не, втащим, надо его дать сюда. чтобы свет был. Кстати, есть загвоздка у нас здесь, почему-то еще, по-моему... Короче, отдаем весь сбор. V12 еще, V12, да. ну Да, V12. Вот этот V8. смотри, как новый. Можно Ну V12. Я говорил, что он в песке. Слушай, ничего себе, он еще вообще в жирной комплектации, Давай даже с поршневой, затащим, да? потом я тебе расскажу. Ну, поршневая да. там не до конца. Да. То есть тут надо так тащить, да? Я думал, мы сейчас возьмем, напряжемся. Вышли на сухой асфальт. Контрактный мотор в идеале. Огонь. Значит, смотри, идеальное состояние. ВАК-центр подогнал контрактный Абсолютно новый. Ты смотри-ка, тут и даже вкладыш идет, да, в Смотри, комплекте контрактный один. мотор из Европы, без пробега по России. Зуб даю. А он с Ездила гарантией? бабушка. Да, да. Он, конечно, с гарантией. Видишь, заводское масло BMW. Немножко Ага. подсохло просто. Немножко высохло. Ну, это да. молибден мы сюда сыпали, чтобы получше было. Это точно не пересадка, ресурс? Нет, нет, это не она. Ее здесь, кстати, не было никогда. Ресурс нельзя лезть в М62. А что ты сюда лил когда-то? Магнит. Ой, слушай, а у тебя не полная комплектация. Нету, короче, Ты видел? двух Нету поршней. двух поршней. Во-первых, Еще нет, двух. нет, Просто почему погляди. не-не-не? Вот, что. А, за один дураков есть? держишь. Все, одного нет, У да? них, только? короче, была подрана юбка, потому что юбка стучалась в шестерочку вот сюда. Вот здесь прям хорошо и было. Полная комплектация. Блин, Костян, ну что это такое Это вообще? ремонтные, еще походят. Сейчас серебрянкой пульни им, Жек. Нормально. Отскочат как новые. У них вид лоховатый, они схавают все равно. Ничего. Отвага Ух, валяется. блин. Насыпем просто, что есть. Пипец, это называется... Бери, что есть, и пока V12 дают, и раздача. все. V12 до машины донесешь? Да, попробую, Всё, конечно. удачи тебе. Спасибо. Спасибо, Ян. Давай. Он еще походит, кстати. Ребят, в общем, эмоции в сторону. В Black and White сервисе мы находимся, где Костя делает свои проекты. Что могу сказать? Блок нам достался, по сути, просто мертвый на данный момент. Вы сами видите, он жил непонятно где, под открытым небом. На него все вообще пески Сахары попадали. Все разбомблено к чертовой бабушке. Но самое главное, что в нем нет трещин. Это основное. Его действительно можно загильзовать, поставить и посмотреть, насколько он будет здорово, хорошо и красочно ездить дальше. Так как все-таки, ну, это по сути для нас огромная ценность, потому что реально 62-го блока сейчас не найти за вменяемые деньги. Так что в Москву его на гильзовку и будем ставить и наслаждаться работой нового мотора, который будет собран на этом блоке. А у меня сердце не вбит. Врачи говорят, можно жить, но они просто не знают. Без тебя даже не стучит. Я задыхаюсь, как астматик. Ты задыхаешься со мной. Перед тем, как мы приступим к ремонту блока цилиндров двигателя MP62, необходимо провести замеры поршня. Чем точнее мы сделаем это измерение, тем точнее мы сделаем в дальнейшем отверстие и зазор между поршнем и цилиндром. Если вы уже подписаны на мой канал, нажимайте на колокольчик, который находится рядом с фразой «Подписка оформлена», и вам будут приходить уведомления о всех новых видео, которые появляются на моем канале.
изготовлении блока первым делом, когда его и проектируют, а потом уже изготавливаются, определяются базы, установочные, измерительные базы. И в блоках цилиндров все рассчитывается от оси коленчатого вала. Необходима перпендикулярность, выдержать перпендикулярность оси отверстия относительно оси коленчатого вала. И поэтому базирование блока мы проводим от оси коленчатого вала. Плюс здесь очень интересная технология. Подсмотренная у фирмы Volvo, фирменная гильзовка пятицилиндровых движков, это 2.4 дизель. Значит, это гильзы идут с перехлестом. Что это дает в результате? Когда мы устанавливаем прокладку, прокладка перекрывает полностью чугунные гильзы. То есть у нас получается сплошной чугун в месте самом таком опасном. Это там, где у нас сопряжение гильзы с гильзой, бурт с буртом. А здесь у нас получится перехлест чугунный, и здесь и температурный режим, и, соответственно, режим линейных расширений будет одинаков. Я так понимаю, это нам поможет избежать растрескивания и прогара. Только вот в этом плане, причем это уже проверено. Уже при затяжке головки блока у нас таким образом прогар будет практически исключен. Ну, тут не только протяжка, тут еще есть некоторые нюансы. И почему для алюминия, я считаю, нижний бурт неприемлем, потому что мы ставим тонкостенную гильзу. В процессе работы на стенке гильзы у нас большие нагрузки распространяются, знак переменные, и при нагреве двигателя зазор между гильзой и блоком уменьшается, иногда доходя до нуля, или появляется зазор, гильза начинает жить внутри блока. И вот здесь может появиться прорыв газов, который приводит в дальнейшем к образованию зазора, нагара между гильзой и блоком, что приводит к дальнейшему разрушению и, соответственно, поломке двигателя. Применение вот гильзы с верхним буртом вот этих проблем у нас исключает. Мало того, что ее прижимает головка блока, площадь контакта больше, соответственно, давление здесь хорошее. И уже если гильза поставлена правильно, нормально и не просяет, то этот блок будет работать долго и счастливо.
говоря, вообще, Костя, спасибо тебе огромное за блог, он в результате сделан. Спасибо ребятам из компании Hodus Auto, которые в Москве просто сделали охренительную работу. Как сказал Тимур, который, в принципе, до хренища этих моторов уже перебрал, сказал простую фразу: в Питере бы так не сделали. In my space, I'm tired of your face. You're breaking my space. I'm so glad you, so I hate you, and we go crazy. I'm so glad you, so. Самый ответственный момент. Машина наконец-то уже вся собрана. Костин блок стоит у нас теперь под капотом. Ему дана вторая жизнь, но на данный момент у нас будет первый запуск. Не, посмотрим, так интересно, как он будет работать, конечно. Все только подключили буквально недавно. Смотря на всю эту ситуацию, я понимаю, насколько мне повезло с моим проектом про BMW 7, ведь у нас точно такой же мотор, он был в идеальном состоянии, но если бы в нем были задиры, мне пришлось бы всю эту операцию делать самому, потому что гильзовка такого блока на самом деле очень дорогое мероприятие, не всем оно по карману, и многие действительно думают над вопросом, а что же делать, но если говорить про мотор М62, то в новом состоянии, вернее, как в новом, бэушный, но другой, стоит больше 120 тысяч рублей, если вы хотите действительно целый мотор, поэтому в данном случае, в принципе, такое мероприятие полностью оправдано по цене и, так сказать, рентабельно. Этот автомобиль закончен, Костин блок проездит еще многие сотни тысяч километров, я надеюсь. Мне очень приятно, конечно, и спасибо ему. Костя, большой тебе привет. Блок нам делали в компании Hodus Auto, находятся ребята в Москве. Если у вас какая-то проблема с гильзовкой, смело отправляйте им детали, они у вас все примут, отправят вам назад, сделают качественно, уже проверено. У нас машина на ходу, мы счастливы. На этом все. С вами был Ярослав, и всем пока.